Привет, комрады. Меня спрашивали, сколько горит костер зимний. Вот я сейчас хотел это показать. Я сюда положил бревна, сосна сухая, на высоте приблизительно метра. Толщина этой сосны была около 25 сантиметров, может быть, чуть поменьше. Ну, пусть 25. Горит вот это хозяйство, даже я немного, может быть, уменьшу значение. Пусть 2,5 часа, может быть, даже чуть больше. Вот показываю верхнее бревно, у меня было самое толстое. За все это время оно сгорело приблизительно на треть. Нижнее тоже вот подгорело, ну, может быть, на треть. Дальнее и нижнее я его не вижу. Костер был из 3 бревен, оно засыпано. Засыпано было часа полтора назад сырыми тонкими бревнышками. Бревнышки 5-10 сантиметров. Сырой какой-то ветровал, типа осины или липы. Что-то тут упавшее такое. Вот они, эти сыры, уже вот подгорели, вот сейчас вот провалились. Ну, несколько, может быть, даже и задержали все-таки горение. То есть одна закладка вот уже горит, ну пусть самое малое 2,5 часа. Спокойно, очень жарко. Сидеть тут в трусах точно нельзя, будет очень жарко. Ну, в одежде надо сидеть. А одежда задерживает жар. Жарче, чем на пляже здесь вот. В этом месте летом. То есть, смотрите, 2,5 часа горения. Бревно 25 сантиметров. Плюс, даже меньше 25, плюс сырые бревнышки тонкие с дальней стороны. То есть одно это хозяйство вот это вот проработает, ну, еще, думаю, час, может быть, больше. Потом я просто закину сверху, если захочу, еще одно. Вот так вот, примерно такие цифры. Все, пока.